Привет всем любителям страшных историй! Подписывайтесь на мой канал и наслаждайтесь еще больше историями со слаймами. Стук во входную дверь. Я, вздрогнув, проснулся от еле слышного звука во входную дверь и непонимающе уставился в темноту. Это была одна из тех беззвездных зимних ночей, когда мрак становится густым и осязаемым, окутывает еще скованное сном сознание, не позволяя мыслить логически. Никто в здравом уме не встанет из-под теплого одеяла в объятия остывшей за ночь квартиры, чтобы узнать, кого же принесло на порог в 3 часу ночи. Но я почему-то встал. Медленно мои пальцы двигались вдоль стены в поисках выключателя, так и не обнаружив его. Хотя, казалось бы, в этом маленьком помещении все давно было заучено наизусть, поэтому к входной двери я подошел в темноте и поначалу прислушался. Около минуты царила полная тишина, из подъезда не раздавалось ни единого звука. Я уже было подумал, что стук мне просто приснился, как вдруг прогремели 2 сильных, настойчивых удара, заставив вздрогнуть от неожиданности. Это уже была форменная наглость, испуг сменился злобой, и я, резко повернув ключ, рывком распахнул дверь. На лестничной площадке было пусто. Ни сверху, ни снизу не доносилось эхо удаляющихся шагов того шутника, что я решил развлечься таким странным способом. Тогда я не придал этому особого значения, так как жил на 2-м этаже, и некто вполне мог успеть выскочить из подъезда, пока я открыл замок, хотя для этого ему нужно было быть очень прытким. Поежившись от устремившегося в квартиру холода, я поскорее запер квартиру и, наконец, включил свет в прихожей. Упрощенная планировка моего однокомнатного жилища, как ничто другое, способствовала появлению сильных сквозняков, поэтому кухня, отделенная от комнаты лишь тонкой стенкой, обычно плотно закрывалась дверью с крепкой советской щеколдой. Очевидно, вчера я забыл это сделать, так как дверь была слегка приоткрыта. Адреналин уже отхлынул, мозг медленно засыпал, поэтому руки автоматически закрыли засов, а послушные ноги донесли мое сонное тело обратно в кровать. Ночь, рассекаемая снегопадом, продолжала вытягивать свет из всего сущего, и я моментально провалился в сон без сновидений. Прошел час, или, быть может, всего 5 минут с того момента, как я лег, и что-то снова потревожило мой слух. Вокруг была непроглядная темнота, я сел и прислушался. Секунда, другая, и вдруг проявляется знакомый стук, но уже не во входную дверь, а в стенку из кухни в комнату. Он почти осязаем в ночной тишине. Ледяная волна пронеслась по моему телу с головы до ног. Постукивание усиливается, учащается, и я медленно, но равномерно продвигаюсь вдоль стены в сторону прихожей. Я отчетливо понимаю, что закрывал входную дверь, и что сплю очень чутко, а поэтому никто не мог войти в квартиру, не разбудив меня при этом, однако настойчивый стук был реален. Тук-тук, тук-тук, все ближе и ближе к выходу из кухни. Тук-тук, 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 повторила в такт мое готовое вырваться из груди сердце. Разум пытался подобрать комбинацию логических действий для такой ситуации, но алогичность происходящего выворачивала поток мыслей наизнанку. Я вспомнил все, что слышал о привидениях, домовых и прочих ночных посетителях, и не нашел ничего лучше, чем старый способ, о котором мне рассказывала еще прабабка, впуская на ночлег свой деревянный в сенях или громкий звон посуды, то смело кричи на шум распоследними словами, которыми вы с ребятами перекидываетесь, пока бегаете в поле. Да погромче, за это уши тебе дырать не стану. Распоследние слова мне в голову не шли, поэтому я просто вдохнул поглубже и, пугаясь собственного осипшего голоса, заорал: «Пошел к черту!» Стук на мгновение затих. Затем из-за стены раздался визжащий, срывающийся фальцет смешок, и постукивание, уже куда более сильное и быстрое, устремилось к двери в прихожую. Я в ужасе вскочил с кровати и на ватных ногах в 2 прыжка выбежал из комнаты. Щеколда была все так же надежно закрыта. Пока я судорожно запрыгивал в одежду, не заботясь об аккуратности, постукивание добралось до двери.
Мы оба затихли. Я отчетливо различал глубокое дыхание, доносившееся с той стороны. Немая сцена продолжалась пару минут, а затем двери сотряс сильнейший удар. С потолка полетели куски старой штукатурки. Петли натужно затрещали, но толстая щеколда выдержала. Последовал еще один удар, затем еще, но уже в окно. Загудели стекла, открылась оконная рама. Я, окончательно теряя здравый рассудок, одним прыжком выскочил из квартиры и бегом пронесся во тьму пустых улиц, слыша вместо эха своих тяжелых шагов лишь леденящую душу тук-тук, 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 теряющуюся вою холодного ветра. Весь остаток ночи я безмерно бродил по району, греясь в подъездах и шарахаясь от каждой тени. Долго находиться на одном месте не получалось, подсознание, будто издеваясь, улавливало любые мелкие звуки и трансформировало в отголоски постукивания, снова и снова гоняя меня прочь. Вскоре забрежал поздний декабрьский рассвет, а за ним показались сонные собачники со своими не по времени бодрыми питомцами. Люди стали стягиваться к парковкам и остановкам, город ожил. Вся эта обыденная серая суета вернула меня к ощущению реальности, а ночные страхи отступили. Остался только осадок от собственной глупости, трусости и сильное желание поспать. Несмотря на это, мне совершенно не хотелось идти назад. Иррациональный испуг прошлой ночи еще действовал, но здравомыслие подсказывало, что мой дом — это моя, черт возьми, крепость. Нужно предпринять попытку доказать это, в первую очередь, самому себе. Медленно растягивая каждую секунду пути в нечто несоразмерно долгое, я возвращался. Дорога, длиной всего в пару кварталов, заняла почти целый час. По мере моего приближения к собственному жилищу тревога все усиливалась, потому для подстраховки и внутренней уверенности я пригласил к себе друга, который жил неподалеку под предлогом помощи в подготовке к якобы предстоящему ремонту. Приободрившись от его скорого согласия, я зашел в подъезд и через пару мгновений уже стоял напротив своей входной двери, прислушиваясь к звукам. Внутри было тихо. Не без тревоги я повернул ключ в замке и вошел внутрь, быстро включив свет. Все выглядело точно так же, как и в момент моего бегства. Из коридора виднелась незаправленная кровать. В комнате по полу тут и там были разбросаны кое-какие вещи, которые я уронил, пока в спешке собирался. Кухня осталась заперта. Глубоко вздохнув, я медленно отодвинул щеколду, стараясь сделать это совершенно бесшумно, а затем, собрав волю в кулак, распахнул дверь. Внутри все было тоже на своих местах. Уже смелее я зашел внутрь, оглядываясь по сторонам, проверил дверь изнутри, оконную раму, пол. Нигде не было и следа чьего-либо ночного присутствия. Затем в комнату. Отойдя от окна, я слегка постучал по ней, пытаясь воспроизвести тот звук, что слышался ночью. Постукивая, я начал медленно продвигаться в сторону двери. Тук-тук, тук-тук. «Пошел к черту!» Громкий крик внезапно раздался из моей комнаты. Я оцепенел. Это был мой собственный голос, только с каким-то совершенно неестественным привиском. Пару мгновений я стоял не в силах пошевелиться от страха. Затем рванулся к выходу, с размаху ударив плечом кухонную дверь. Посыпалась старая штукатурка, но дверь не поддавалась. Щеколда оказалась закрыта с той стороны. Я стоял, тупо глядя вперед, и тяжело дышал в попытке осознать происходящее. Зазвенел мобильный телефон, который остался на полке в коридоре. Пару секунд мелодия громко оповещала о входящем звонке, а затем прервалась. Мой голос с другой стороны двери спокойно отменял встречу с другом, который, насколько я успел разобрать, звонил предупредить о том, что слегка задерживается, но прибудет с минуты на минуту. Это было последней каплей, переполнявшей чашу моей храбрости. В ужасе отступив от двери, я вскочил на подоконник, открыл кухонное окно. Нужно было убираться отсюда любым способом. Внизу за прошедший месяц намело немалый сугроб, да и второй этаж не то чтобы был очень высок. Поэтому ни секунды не раздумывая, я прыгнул вперед, но зацепился карманом расстегнутой куртки за край оконной рамы. Рама со стеклом, звонко хлопнув, закрылась. Резкий рывок слегка изменил траекторию моего падения, и я весьма болезненно ударился, приземлившись далеко от центра того сугроба, в который целился. Чертыхаясь и держась за отбитый бок,
Я кое-как встал на ноги и неожиданно для себя обнаружил, что эта оплошность, вероятно, спасла мне жизнь. В центре сугроба, слегка присыпанный вчерашним снегом, торчал острый обломок железной ржавой трубы, которая, если бы не случайность, с легкостью пронзила бы меня насквозь. Быть может, это было просто совпадением, но в тот момент мой объятый паникой рассудок незамедлительно связал события, происходящие в квартире, и этот кусок трубы в единую фатальную цепочку. Чей-то злокозненный замысел пытался провести меня по тонкому мостику между тысячами вероятностей прямиком к смерти. Так я думал в тот момент. Именно этот факт осознания чужеродного вмешательства придал мне сил, породив нечто вроде благородной злости. Я не бежал прочь в панике, я думал. Вернувшись в свой подъезд и сев около собственной двери, я размышлял. Долго. Очень долго раскладывал все, что случилось, на иллюзорные палочки здравомыслия. День сменился вечером, и вскоре темные руки ледяной ночи вновь объяли все вокруг. Из квартиры не донеслось ни звука. Холод и дрема все сильнее наваливались на меня, а в голову, как назло, не шла ни одна отдельная мысль. Прошел еще час с тех пор, как я в последний раз вставал на ноги, прохаживаясь по лестничной площадке. Сон валил меня с ног, и только пробирающий до костей мороз, сочившийся сквозь неплотные окна подъезда, хоть как-то бодрил. Наконец я понял, что сил больше не осталось. Я сломлен, голоден, страшно замерз и вот-вот усну прямо на полу. Все это напрочь вытеснило страх, отодвинув его на задний план. Ключи от квартиры остались внутри, поэтому я не придумал ничего более идиотского, чем просто постучать в собственную дверь. Чем просто постучать в собственную квартиру, в изнеможении навалившись на стену рядом. Прошло не более минуты, как вдруг дверь плавно приоткрылась. Смутно отдавая себе отчет в своих действиях, я схватил ручку, резко дернув ее на себя, заскочил в квартиру и захлопнул дверь, закрыв замок изнутри. Ноги подкосились от ужаса, я сидел в кромешной темноте коридора, тяжело дыша, ожидая своей участи. Неожиданно со стороны лестничной клетки раздались 2 сильных удара и разочарованный визгливый вздох. Затем повисла звенящая тишина. Я, слабо веря во все происходящее, постепенно осознал, что все закончилось, что мне совершенно случайно удалось победить в этой странной инфернальной игре, а затем услышал слабый стук в дверь к соседям напротив. Тук-тук.